и, в частности, валить в лабораторию, как у меня это все было. И я еще студентка, студентка третьего курса политика киевского, и я хочу, чтобы вот после того, что я расскажу, может быть, каждая из вас поняла, что для студента, для кого угодно, это вполне реально. Просто заняться чем-то, найти для себя интересную сферу и развиваться, наименоваться. Главное начать. Кстати, картинка подобрана потому что по ощущениям точно так же, как будто какой-то типа, скорлупа, ты не знаешь, куда двигаться, что вообще вот в этом мире в большом идти, что для себя выбрать, какое направление. Но потом эта скорлупа постепенно, если начать делать эти постепенно она раскалывается, открывается огромный мир IT. Это на самом деле широкая такая сфера, в которой каждый может выбрать для себя направление, это ну, практически в каждой сфере нашей жизни. А, собственно, как каким был мой путь в эти лабораторию и а, в эти технологии в частности. А, вообще я когда пришла в университет, то есть еще два с половиной года назад я вообще не знала, что такое IT. Для меня компьютер был повы... вот ну Word, PowerPoint ибрауджер. А, но придя уж <сидя> собственно в университет я ну, конечно, получала какие-то базовые основы там в целом, что нужно знать программисту, но э, это не стало ключевым. Ключевым стало то, что я познакомилась с ребятами, которые действительно уже некоторое время этим увлекаются, занимаются, и которые, собственно, помогли искать пути, помогли, рассказали, куда вообще можно двигаться, куда развиваться, что делать для этого. И поэтому первым моим таким шагом к сегодняшнему дню стала моя команда которые уже у которых был опыт чуть побольше, чем у меня, которые смогли мне рассказать, которые участвовали со мной вместе в разных проектах. И дальше мы заинтересовались именно вот интернетом вещей. Я не скажу, что это прямо новая очень сфера, она, ну, в принципе, какие-то устройства, которые дистанционно управляются и обрабатываются данные, считают, с них, это уже не такое новое веяние в мире, но Несмотря на то, что оно не новое, оно сейчас э, очень интересно, очень актуально, потому что ну, лично для меня это классно, потому что вот есть устройство, и можно пощупать. Ты написал какой-то код, это сразу видно, вот оно работает. И именно в этом весь восторг сферы э, интернета вещей. Следующий шаг – это энтузиазм, и это на самом деле самый важный, самый ключевой шаг, потому что э, энтузиазм имеется в виду пожелание участвовать. Вот у нас в последнее время с ребятами с моей командой. Вот просто привычка. Какой-то новый проект, хорошо, регистрируюсь, участвую. Новый там конкурс, новая конференция, где зарегистрировались. Понятное дело, что ну, не во всех из них получается, не во всех из них там. успешно все это проходим, но, по крайней мере, мы пробуем. И мне кажется, это самое главное, что вот, видите возможность, какая какая бы она ни была. Вот даже тот же Microsoft, мы когда подавали сюда заявку, там, ну это же Microsoft, ну, Да, мы там, студенты третьего курса, какой ну, Microsoft. Мы ну, подали заявку, придумали, ну как, идей у нас, в принципе, было довольно много, мы вот решили выкристаллизировать одну. Подали эту идею, показали, что мы хотим, показали, что мы команда. Я думаю, это, кстати, стало одним из ключевых факторов, почему нас сюда отобрали, потому что мы пришли уже с практически готовым планом. Сказали, что кто чем заниматься будет, кто уже, в принципе, в чем разбирается, что собираемся делать в ближайшее время за идею и за то, что в принципе представляли себе, как ее реализовывать. Ну и таким образом, собственно, стали членами IT-лаборатории и продолжаем развиваться дальше, развивать наш проект. Ну, собственно, IT-лаборатория, конечно же, это безграничные возможности, и возможности связаны даже не с тем, что нам там помогают железом каким-то материально, грубо говоря, а скорее с тем, что вокруг нас в лаборатории действительно классные люди люди, которые, если что-то не получается, у нас там команда рядом с нами сидят, соседи, они уже опытные программисты, очень такие вот молодцы. Что-то не получается, так можно спросить, они подскажут, направят, скажут, как, в какую сторону двигаться. Это очень помогает на самом деле. Также это постоянно опыт и саморазвитие, потому что э, изначально, как я говорю, у меня опыта в IT вообще не было. И даже когда мы пришли сюда в проект, в лабораторию, ну, программирование микроконтроллеров у меня вообще был темный лес. Я не знала, что, что такое микроконтроллеры, как их программировать, зачем их программировать вообще в целом, что, что происходит. Но ты садишься, начинаешь разбираться, начинаешь искать, спрашивать у тех, кто это уже делает, и это вот постепенно-постепенно вырисовывается как-то картинка, mm -hmm. и саморазвитие действительно стремительное. И, конечно же, командная работа — удовольствие от любимого дела. Это, наверное, самое главное, потому что такой интересный момент, когда вот ты пытаешься что-то сделать, допустим, у нас там передача данных в облако, для нас это была такая проблема просто, но то там не синхронизировалось по времени, это еще проблемы всякие возникали. И вот не получается, не получается. Вот месяц сидели, мучились с этим, и никак не получалось. Но вот когда получается, это просто момент буква не передать, что при этом чувствуешь, поэтому ну, ради этого я могу сказать, что стоит участвовать в подобных проектах тоже можно посоветовать так, чтобы, как сказала предыдущая рекламщица, вас. А, Во-первых, да, не боятся делать первый шаг, потому что регистрируйтесь, пробуйте какие-то конкурсы, какие-то проекты, даже если вы ничего не знаете. Тоже интернет вещей, полный ноль, там, прочитали одну статейку, там, пришли на другое. Ничего страшного, вы зарегистрировались, дальше уже разбираетесь, и по ходу дела, оно как само идет, получается. Конечно, не сразу проблем много, я тоже помню, но тем не менее надо пробовать. Целеустремленность и поменьше уныния и страха. Опять-таки, в такие моменты, когда вот ничего не получается, хочется просто отпустить руки и уйти, но такой этап проходит, и как раз после этого обычно можно сидеть в месяц, ничего не получается, пробовать разные пути, а потом за 15 минут когда прорыва и все получилось. Не знаю, за счет чего так, но наблюдается такая Традиция, тенденция. И не бояться искать поддержку вдохновение в людях. Действительно, потому что если есть те, кто уже более опытен на этом, кто умеет, кто знает, как бы, что делать на том или ином этапе, по-моему, не стоит бояться и стесняться с ними, советоваться, спрашивать, потому что действительно подскажут и как бы станет таким толчком для дальнейшего развития своего. своего. Консультации. Вот, ну, тут пару фотографий. Это первый день, мы когда пришли в лабораторию, тут был день открытых дверей, тоже примерно как сегодня у вас, тоже нас собрали все в конференц-зале, рассказывали. И мы тогда еще не знали, что мы прошли, мы были практически уверены, что мы не пройдем, потому что это серьезное такое <laughs> заведение. А, вот. И вот мы пришли первый день, мы решили сфотографироваться в Microsoft. А, вот. а во второй картинке, в принципе, это все можно увидеть коробочки. Это то, что у нас есть сейчас. Пока что это макет, прототип, он еще без корпуса, без ничего, но оно какие-то основы того, как это должно работать, уже у нас есть. Теперь же немножко о нашем проекте, который мы делаем в лаборатории. Проект называется Puppy Care, и это система по уходу за домашними животными. Домашних животных в целом очень много, мы решили сосредоточиться пока на этой реализации на маленьких собачках. И эта система включает в себя три модуля, ошейник, кормушка и вот в кроватка, там где собака спит. Так, главная цель всей этой системы это мониторинг здоровья. То есть мы сделали на этом упор. Это все параметры здоровья собаки снимаются, там температура, давление, частота дыхания, и потом анализируется, и в удобном виде представляется статистика там. Чтобы знать, допустим, если человек идет в ветеринар, можно показать статистику за месяц, за неделю, в виде графика, в другом удобном виде. Собственно, как это работает с ошейником, ну, в будущем должно работать, здесь это пока не меня в немножко видят, но я покажу, как, что есть на данном этапе. Данные с ошейников, с датчиков передаются по сети мобильного интернета на кормушку, а в кормушке расположен такой как бы промежуточный узел, узел сбора всех данных. И после этого, пройдя этот узел, данные передаются в облако, там анализируются, ну, собственно, мы используем Microsoft Azure для этого и дальше идет взаимодействие с телефоном пользователя. То есть пользователь с телефона может э, управлять каждым из этих модулей. Допустим, кормушка, она, ну, соответственно, предназначена для того, чтобы собачку покормить, там, налить ей воды. Э, ну и также, если там встроены, чтобы помогать рассчитать порцию. Э, ну и с телефона можно давать команды кормушке, кроватке, чтобы запустить температуру на медь или меньше. Это ну, самое собственно, по функциям каждого из этих модулей. Uh, у ошейника основное это контроль за здоровья, а также определение местоположения, чтобы собака не потерялась. Uh, для кроватки это контроль температур и для кормушки кастрационное кормление, пополнение запаса воды и uh, расчет пользы. Ну, контроль веса и соответственно с этим даются рекомендации пользоваться кормить собаку больше, там,